Ты просыпаешься утром, обычный день. К вечеру тебя уже не существует. Никакого суда, никакого приговора, никакого шанса объяснить. Просто в один момент тебя признают больным. И все. Твое имя больше ничего не значит. Твои слова — это симптом. Твоя правда — это болезнь. Ты пытаешься доказать, что ты нормальный. Но чем больше говоришь, тем глубже закапываешь себя. Здесь нет срока, нет выхода. Есть только одно правило. Ты остаешься, пока они не решат, что тебя исправили. В Советском Союзе были места, куда не сажали. Туда исчезали навсегда. И самое страшное, ты мог попасть туда, просто сказав лишнее. Если думаешь, что это невозможно, досмотри до конца. Я покажу, как ломали людей без тюрьмы. Подпишись. Дальше будет только еще интереснее. Представь себе обычное советское утро. Ты пьешь чай, смотришь в окно. На работе тебя ценят, семья есть. Разве что написал жалобу в горком. На начальника, который ворует. На чиновника, который не дает квартиру уже 8 лет. Ничего особенного. Советский гражданин имеет право жаловаться. Так написано в Конституции. Через 2 недели к тебе домой приходят двое, не в форме, в белых халатах. И вот тут начинается история, которая не заканчивается никогда. Я долго пытался понять, кто были эти люди, которых система упаковывала в психушки. Враги государства? Террористы? Нет. Инженеры, поэты, ученые, рабочие. Люди, у которых хватило смелости сказать вслух то, что думали. Система не любила шум. И у нее был способ заставить людей замолчать навсегда. Причем так, чтобы не оставить крови на руках. Психиатрический диагноз. Не приговор суда, не расстрельный список. Просто бумага с печатью. Признан социально опасным, нуждается в принудительном лечении. И все. Человека больше нет. Есть пациент. Механизм был отточен до блеска. Начиналось все с малого. Человек пишет жалобу в партком, в прокуратуру, в газету. Жалоба уходит наверх. Там ее читают, морщатся и переправляют обратно вниз. Тому самому чиновнику, на которого жаловались. Тот пишет донос. Мол, гражданин такой-то ведет себя странно, нервничает, выдвигает необоснованные претензии. Этого было достаточно. Дальше подключался психиатр. Формально для освидетельствования, на практике для оформления нужной бумаги. В 1961 году вышла специальная инструкция о неотложной госпитализации психически больных. Ключевое слово «неотложное», то есть без суда, без адвоката, без права оспорить. Просто приезжала машина, и ты уезжал. Теперь о главном диагнозе. Его называли вялотекущая шизофрения. В мировой психиатрии такого диагноза не существовало. Нигде, только здесь. Суть была гениальной в своей жестокости. Человек выглядит нормально, говорит разумно, ведет себя адекватно, и при этом тяжело болен. Болезнь просто вяло протекает. Если ты спокоен – маскировка симптомов. Если злишься – возбуждение. Если логично возражаешь – болезненная фиксация. Если молчишь – эмоциональная уплощенность. Любое твое поведение становилось доказательством болезни. Это была не медицина, это была ловушка. 1968 год, 25 августа, Красная площадь. 7 человек вышли с плакатами против ввода войск в Чехословакию. Простояли несколько минут. Их схватили и избили прямо на месте. Одному из задержанных, филологу Файнбергу, выбили зубы. Показывать его на суде было нельзя. Слишком очевидны следы. Решение нашли быстро. Файнберга признали невменяемым без его присутствия в зале. В заключении написали: «С увлечением высказывает идеи реформаторства, обнаруживает явно повышенную самооценку». Повышенная самооценка. Это был диагноз. Файнберг провел в психиатрической тюрьме 4 года. Но Файнберг — это еще понятная история. Диссидент шел на конфликт осознанно. Страшнее другое. В спецпсихбольницы попадали люди, ни в каком диссидентстве не замешанные. Просто жалобщики. Так их официально называли в системе.
Человек слишком настойчиво добивался справедливости, подавал иски, писал письма, ходил по инстанциям. Они надеялись добиться справедливости через партийные инстанции и оказывались в психбольницах, госпитализированными прямо из чьей-то очередной приемной. Пришли с жалобой, ушли в психушку. И все это было абсолютно законно. С точки зрения советского закона ни единого нарушения. Был диагноз, был подписанный врачом документ, была инструкция, было заключение комиссии. Все оформлено, все по протоколу, все чисто. Именно это делало систему непробиваемой. Родственники не могли обжаловать, адвокат не мог помочь. Это же медицина, не уголовное дело. Суд не мог вмешаться, решения принимали врачи. Человека убирали, не нарушив ни одного закона. Отдельным потоком шли верующие – баптисты, пятидесятники. Для системы религиозные убеждения сами по себе были признаком расстройства. Логика простая. Нормальный советский человек в Бога не верит. Значит, что-то с головой. Шли туда и те, кто хотел эмигрировать. Зачем нормальному человеку уезжать из лучшей в мире страны? Только больной может так думать. Система была всеядной. Под диагноз можно было подвести почти кого угодно. И вот что важно понять. Для изоляции человека не нужно было ничего доказывать. Ни улики, ни свидетеля. Только бумага от психиатра. А психиатры были частью той же системы. Работали в государственных учреждениях. Их карьера зависела от того, насколько охотно они подписывали нужные документы. Большинство прекрасно понимало, что происходит. Некоторые потом это признавали, когда система рухнула. Но пока она стояла, они подписывали. И последнее, самое жуткое. Человек, попавший в спецпсихбольницу, не имел срока. Уголовник знает, дали 5 лет, отсидишь 5. В лагере есть дата освобождения, можно держаться. В спецпсихбольнице срока не было. Тебя держали до тех пор, пока врачи не решат, что ты вылечился. А вылечиться значило признать, что ты был болен. Признать правоту системы. Отречься от своих слов, своих жалоб, своих убеждений. Тот, кто упирался, оставался больным. Тот, кто ломался, мог выйти, но уже другим человеком. Это был не тюремный срок. Это была охота за личностью. Один человек провел в таких стенах 26 лет. 26. Его отпустили в 1987-м, признали здоровым. После выхода он написал воспоминания и задал в них один тихий вопрос. Так ли уж безболезненно все это? Те страшные годы, не оставив шрама, отошли в прошлое? Шрама не видно. Это не значит, что его нет. Итак, жалоба, донос, психиатр, бумага, машина, исчезновение. 5 шагов. Все занимало иногда меньше месяца. Но это только начало, потому что попасть туда — это еще полбеды. Вопрос в том, что происходило внутри. И вот здесь разговор становится по-настоящему темным. Когда тебя везли туда первый раз, ты, скорее всего, думал, что это ненадолго. Ошибка. Разберутся. Выпустят. Может, ты даже находил в этом что-то похожее на облегчение. Больница. Не тюрьма. Не лагерь. Там белые стены. Там врачи. Там, в конце концов, крыша над головой и 3 раза в день еда. Именно так думал молодой Владимир Буковский, когда его впервые везли в ленинградскую спецпсихбольницу. Он слышал о ней от знакомых. Говорили, работать не гонят, кормят лучше, чем в лагерях, карцеров нет, днем спать можно, свидания каждый месяц. Даже книги из дома разрешают. Он думал, повезло. С первых минут он понял, что ошибся. И вот именно этот момент, разрыв между ожиданием и реальностью, я хочу разобрать подробно, потому что в нем весь ужас этой системы. Не в том, что там было плохо, а в том, как именно там было плохо и почему это было хуже лагеря, принципиально хуже, по-другому хуже. Начнем с простого вопроса. Что это вообще было?
Официально психиатрические больницы специального типа, сокращенно спецпсихбольницы. Или, как говорили в народе, психушки, психотюрьмы, дурки. Но ни одно из этих слов не передает главного. Это были учреждения, которые подчинялись не Министерству здравоохранения. Они подчинялись Министерству внутренних дел, тому же ведомству, которому подчинялись тюрьмы, лагеря и милиция. Задумайся на секунду. Больница в подчинении МВД. Это как если бы родильный дом находился в ведении военного командования. Это нонсенс. Это противоречие в самом устройстве. Потому что это не было больницей. Это была тюрьма. Просто с другим словом на вывеске. Внешне они выглядели именно так. Высокая стена, колючая проволока поверху, вышки с охраной, решетки на окнах, замки на дверях, овчарки на территории. Ночью их лай не давал спать ни больным, ни здоровым. Это описание ленинградской спецпсихбольницы на Арсенальной улице. Одной из самых известных, но не худшей. Режим тюремный. Запертые камеры, отсутствие свиданий с родственниками. Невозможность передать письмо или жалобу наружу, все перехватывалось на входе. Руководство больницы просто не пропускало заявление дальше своей канцелярии, ссылаясь на невменяемость заключенных. Невменяемый не может подать жалобу. Невменяемый не может написать в прокуратуру. Невменяемый вообще юридически никто. Вот первый инсайт, который нужно понять. В лагере ты преступник. Это плохо, это страшно, это унизительно. Но ты человек с уголовным делом, со статьей, с приговором. У тебя есть юридический статус. Ты существуешь в системе как субъект. В спецпсихбольнице ты пациент, а пациент — это объект. С ним что-то делают, для его же блага, по назначению врача. Тебя не судили, тебя лечат. И именно поэтому тебя невозможно защитить. Теперь о том, что делало это место хуже лагеря. Не в бытовом смысле, в экзистенциальном. В лагере у тебя есть срок. 5 лет, 10, 25 в самых жестоких случаях сталинской эпохи. Но это число, конкретное, измеримое. Ты считаешь дни. Это не просто психологический трюк, это способ сохранить себя. Пока ты считаешь дни, ты существуешь во времени. Ты движешься. Впереди точка, к которой ты идешь. В спецпсихбольнице этой точки нет. Тебя держат до тех пор, пока комиссия не признает тебя выздоровевшим. Комиссия собирается раз в несколько месяцев. Она смотрит на тебя, задает вопросы и решает, остаешься или выходишь. Но критерий выздоровления — это не медицинский показатель, это политический. Ты выздоровел тогда, когда отрекся, когда признал, что твои взгляды были болезнью, что жалоба была симптомом, что протест был бредом. Если ты упираешься, ты болен. Лечение продолжается. Если ты соглашаешься, тебя могут выпустить, но уже сломленным. Это крючок второй, и он страшнее первого. В лагере система хочет твоего тела, чтобы ты работал, чтобы ты страдал, чтобы ты был примером для других. В спецпсихбольнице система хочет твоей личности, твоих убеждений, твоей внутренней правды. Она хочет, чтобы ты сам сказал «я был неправ». Буковский, когда первый раз попал туда и огляделся, понял кое-что важное про состав пациентов. Политических там было около 10%. Остальные — люди, склонные к насилию. Грабители, убийцы, те, кого суд признал невменяемыми по-настоящему, с реальными психическими расстройствами, с непредсказуемым поведением, с историями, от которых волосы встают. Санитары — отдельная история. Их набирали из уголовников. Осужденные за хулиганство и незаконные валютные операции попадали туда отбывать срок вместо лагеря. Злые, бесконтрольные, прекрасно понимающие, что пожаловаться на них некому, потому что пациенты официально невменяемы.
Политического заключенного, образованного, тихого, убежденного человека бросали в эту среду. Без объяснений, без защиты, без возможности отделиться. Это тоже было частью системы. Не случайность. Метод. Поговорим о лечении, потому что лечение было. Это важно понять. Не в медицинском смысле, в карательном. Главным инструментом стали нейролептики. Прежде всего, галоперидол. Препарат, который применяется при тяжелых психотических расстройствах, галлюцинациях, бреде. Людям, у которых ничего этого не было, его кололи месяцами. Поэтесса Наталья Горбаневская, попавшая туда после протеста на Красной площади, описывала это так. Галоперидол давали ей 9,5 месяцев подряд, без перерыва. Хотя даже при реальных показаниях его дают курсами с обязательными паузами, иначе развивается болезнь Паркинсона. Побочный эффект. Постоянный тремор, скованность движений. Она говорила позже, тот год с небольшим в психушке она бы поменяла на что угодно. На 7 лет лагеря, на что угодно. Это не просто слова человека, которому было больно. Это точное сравнение от человека, знавшего обе системы изнутри. Применялся и сульфазин, инъекции очищенной серы. После укола несколько дней сильнейшая боль, высокая температура. Человек не может двигаться. Никакого медицинского смысла, только наказание. Официально называлась лечебной процедурой. Была укрутка. Человека заворачивали во влажные простыни или полотенца. Они высыхали и сжимались. Нестерпимо. Это применялось как мера дисциплинарного взыскания за неадекватное поведение, то есть за любое сопротивление. Понимаешь, в чем дело? Каждая из этих процедур имела медицинское название. Каждая была записана в историю болезни как лечение. Никаких пыток, никакого насилия, только терапия. Это и есть третий инсайт. Самый важный. В лагере, если тебя бьют, это насилие. Его можно назвать насилием. Его можно описать, передать, задокументировать. Оно остается насилием даже на бумаге. В спецпсихбольнице насилия официально не было. Было лечение. И ты не мог сказать «меня пытали», потому что на бумаге тебя лечили от болезни, которой у тебя не было. Твоя боль не имела юридического статуса. Она не существовала для системы. Теперь о стенах, в переносном смысле. Выйти оттуда было почти невозможно. Не потому, что охрана была сильнее, чем в лагере, а потому что механизм удержания был устроен иначе, изнутри. Адвоката у тебя не было, уголовного дела не было, апелляции не было, суда, который мог бы пересмотреть твое дело, не было. Комиссия собиралась, смотрела на тебя, и ее слово было окончательным. Родственники не могли добиться пересмотра, не было механизма. Если тебя туда положили, ты мог выйти только через выздоровление, только через признание. А те, кто не признавал, оставались. Некоторые на годы, некоторые на десятилетия. Один человек провел там 26 лет. Это не опечатка. 26. И даже после выхода ты не был свободен. На тебя ставился психиатрический учет. Ты мог быть госпитализирован снова в любой момент, без суда, без объяснений, просто потому, что ты уже был на учете. Рецидив. Так это называлось. Ты вышел, но поводок остался. Есть еще одна вещь, о которой почти не говорят. В лагере ты знаешь, кто ты. Ты знаешь свое имя. Ты знаешь, за что сидишь, даже если это сфабриковано. Ты помнишь свою историю. Ты можешь хранить ее внутри. В спецпсихбольнице тебе говорили, ты болен, постоянно, ежедневно. Каждый разговор с врачом начинался с этой точки. Любое твое слово интерпретировалось через призму болезни. Любое возражение – симптом. Любая уверенность в своей правоте – признак паранойи. Если это продолжается достаточно долго, человек начинает сомневаться. Сначала в мелочах, потом в себе. Не потому, что слаб,
а потому что человеческая психика не создана для бесконечного противостояния с реальностью, которую ты не можешь изменить. Система знала это, она на это и рассчитывала. Это было не просто заключение, это было методичное уничтожение идентичности. И вот теперь, когда ты понял, что это было и почему это хуже лагеря, возникает следующий вопрос. Как именно выглядел один день там? Что происходило от подъема до отбоя? Как это ощущалось изнутри, час за часом? Об этом дальше. 6 утра. Звонок. Резкий, без предупреждения, как удар. Ты просыпаешься, и первые несколько секунд не понимаешь, где ты. Потом понимаешь. И это понимание хуже любого сна. Подъем, встать, убрать постель, встать ровно, не двигаться без команды. Дежурный по палате, такой же заключенный, назначенный администрацией, начинает уборку. Это не добровольно, это часть системы. Даже внутри есть те, кто контролирует других. Даже внутри есть иерархия, которую ты не выбирал. Так начинается день в спецпсихбольнице. Каждый день одинаково. Я хочу, чтобы ты понял одну вещь про это место. То, что понимаешь только изнутри. Самое страшное здесь не какое-то конкретное событие, не отдельный момент. Самое страшное — это бесконечная одинаковость. День за днем, неделя за неделей, месяц за месяцем. Один и тот же распорядок, одни и те же стены, один и тот же звонок в 6 утра. Время перестает двигаться. Оно просто стоит, давит сверху, как плита. В лагере есть изменения. Этап, новый барак, другие люди, смена сезонов. Это ориентиры, точки во времени. Здесь ничего. Одна палата, один двор, 10 на 10 метров, одно окно. Один вид из него — стена, колючая проволока, кусок серого неба. Психологи называют это сенсорной депривацией. Когда мозгу не за что зацепиться, он начинает производить реальность сам. Это уже плохо. Но в спецпсихбольнице было кое-что хуже. Был контроль над реальностью, которую тебе разрешали видеть. Палаты камерного типа. Металлические двери с замком. Никакого личного пространства. Никаких личных вещей, кроме разрешенного. Кровати рядами, вплотную друг к другу. И соседи. В одной палате сидели вместе политические заключенные, образованные, интеллигентные, психически здоровые люди. И те, кто попал туда по настоящим медицинским показаниям. Убийцы, признанные невменяемыми. Люди с тяжелыми расстройствами, с непредсказуемым поведением, со вспышками агрессии. Разделить их было невозможно. Слишком тесно, слишком много людей на слишком мало пространства. Ночью ты не знаешь, что произойдет рядом. Ты не знаешь, кто твой сосед, в каком он состоянии, что ему приснится, что он сделает, когда проснется. Ты лежишь в темноте и слушаешь. Дыхание, чужое бормотание. Иногда крик, резкий, внезапный, из ниоткуда. И снова тишина. И ты не знаешь, это конец или начало. Санитары. О них нужно говорить отдельно. Их набирали из уголовников, осужденных за хулиганство, за незаконные операции. Им предлагали вместо лагеря служба в спецпсихбольнице. Многие соглашались. Это были люди, знавшие тюремную жизнь изнутри, умеющие давить, понимающие, где граница и как ее нарушить, не оставив следов. Официально медицинский персонал, на практике надсмотрщики. Они знали, что жалобу подать некуда, что пациент официально невменяем, что все, что он скажет, запишут как симптом. Это давало абсолютную власть. А абсолютная власть без контроля — это всегда одно и то же. Избиения фиксировались в документах как возбуждение пациента или необходимость фиксации. Жалобы — как параноидные высказывания. Крики о помощи — как обострение симптоматики. Все прикрыто медицинским языком. Все чисто на бумаге. Каждый день врач приходил на обход. Это звучит как норма. Врач в больнице, что странного. Но Буковский описывал этот момент как один из самых психологически изнурительных за весь день. Ты знаешь, все, что скажешь, будет записано и использовано против тебя. Поэтому думаешь о каждом слове, о каждой интонации, о каждом жесте.
Если говоришь спокойно – маскировка симптомов. Если нервничаешь – возбуждение. Если задаешь вопросы – паранойя. Если молчишь – аутизм. Если радуешься – неадекватная реакция. Он писал об этом точно. Горячиться нельзя, аминозин обеспечен. Слишком подавлен – депрессия. Будешь весел – неадекватная реакция. Безразличие – совсем скверно. Запишут вялость. Симптом шизофрении. Ты стоишь перед врачом и не знаешь, как себя вести, потому что любое поведение неправильное, потому что ты уже болен по определению. Потому что задача врача не вылечить тебя, а подтвердить диагноз. Нам нужен контакт, нам нужен разговор, нам нужно, чтобы нас слышали. Когда каждый разговор — ловушка, когда каждое слово — потенциальный приговор, когда ты не можешь сказать то, что думаешь, потому что это запишут как симптом, ты начинаешь молчать, а молчание — тоже симптом. Круг замкнулся. Препараты давали дважды в день, строго по расписанию. Медсестра обходила палату, и ты должен был принять таблетки при ней, открыть рот, показать язык. Чтобы убедились, проглотил. Некоторые пытались спрятать таблетку под язык, выплевывали потом. Это называлось уклонением от лечения и каралось переводом на инъекции. Инъекции не спрячешь. Галоперидол в уколах действовал быстро. Через несколько минут – тяжесть. Мысли замедляются, тело становится чужим. Руки дрожат не от страха, от химии. Голова как в вате. Это не метафора, это физиология. Препарат подавляет дофаминовую систему. Человек становится медленным, заторможенным, равнодушным. Именно это и нужно было системе. Не убить, не сломать физически, просто сделать тихим. Человек под галоперидолом не бунтует, не кричит, не организует голодовку, не пишет письма на волю. Он просто сидит и смотрит в стену. А когда через несколько месяцев приходит комиссия, видит спокойного, вялого, безропотного пациента и записывает: состояние стабильное, лечение продолжать. Прогулка. Час в день, иногда меньше. Тесный двор, со всех сторон стены. Над головой кусок неба, огороженный решеткой. В этот двор выводили всех сразу. 60-70 человек. Ты ходишь по кругу, буквально по кругу, потому что идти некуда. Политический заключенный ходит рядом с убийцей, рядом с человеком, который разговаривает сам с собой, рядом с тем, кто смотрит на тебя так, что становится не по себе. И ты понимаешь, ты в одном пространстве со всеми этими людьми. Официально такой же. Твой диагноз стоит рядом с их диагнозами в одном журнале. Система не делала между вами разницы. В тюрьме ты преступник. Это роль, навязанная снаружи. Но внутри себя ты можешь думать: меня посадили несправедливо, я это знаю. В спецпсихбольнице тебя поместили в среду людей с настоящими расстройствами, и ежедневно, через препараты, через обходы, через диагноз в твоей карте тебе говорили: ты один из них, ты болен, твоя реальность — это болезнь. Если достаточно долго говорить человеку одно и то же, он начинает сомневаться. Не потому, что слаб, потому что так устроена психика. Именно это и называлось лечением. Письма. Теоретически разрешены. На практике уходили в канцелярию и оставались там. Руководство не пропускало корреспонденцию наружу. Невменяемый не может писать жалобы, невменяемый не может вступать в переписку с государственными органами. Ты писал письмо, отдавал медсестре и не знал, дойдет ли оно хоть куда-нибудь. Скорее всего, нет. Свидания назначались по усмотрению администрации. За ненадлежащее поведение лишали свидания, за жалобы лишали, за отказ от препаратов лишали. Свидание было главным рычагом, самым человеческим, самым жестоким. Ты мог терпеть, мог молчать, мог глотать таблетки, но когда говорили: на этой неделе свидания не будет, что-то внутри ломалось. Не сразу, постепенно, раз за разом. Ночью лай собак снаружи, непрерывный. Охранные овчарки ходили по периметру. Их лай был слышен в палатах. Спать под этот звук было почти невозможно. Лишение нормального сна – тоже инструмент. Не самый очевидный, один из самых эффективных.
Человек без сна теряет ориентацию, путается в словах, реагирует неадекватно, а неадекватная реакция — снова симптом. Круг. Опять круг. Постепенно, и это самое страшное, о чем рассказывали выжившие, человек начинал терять ощущение себя. Не сразу, не в один момент. Просто однажды утром ты замечал, не помнишь, о чем думал вчера. Потом труднее сформулировать, почему ты здесь. Потом труднее вспомнить своих людей. Свое лицо в зеркале становилось чужим. Это не поэтическое преувеличение. Это описание реального процесса. Деперсонализация под воздействием препаратов, изоляции и постоянного давления. Ты перестаешь быть собой. Не потому, что сломался, а потому, что система буквально стирала тебя химически и психологически, методично, ежедневно, по расписанию. И вот тогда, когда личности почти не оставалось, приходила комиссия. Смотрела на тебя, видела тихого, вялого, заторможенного человека и записывала. Лечение эффективно. Продолжать. Один из врачей ленинградской спецпсихбольницы сказал про свое учреждение 3 слова. Его коллеги называли его между собой «наш маленький Освенцим». Это сказали врачи. Про собственное место работы. Вдумайся в это. А теперь лица. Потому что до сих пор я говорил о системе, о механизмах, о принципах. Но в этих палатах сидели конкретные люди с именами, с историями, с теми, кто ждал снаружи и не знал, дождется ли. Их истории — другой разговор. И он начинается прямо сейчас. История первая. Владимир. Он был обычным московским студентом, биолого-почвенный факультет. Умный, активный, с характером. Из тех, кто не может молчать, когда видит что-то несправедливое. В 1958 году в Москве открыли памятник Маяковскому. Люди собирались у монумента, читали стихи, свои, чужие, запрещенные. Это не было организовано сверху, просто люди собирались и говорили вслух то, о чем молчали дома. Это называлось Маяковкой. Буковский был одним из тех, кто туда ходил, читал, говорил, слушал других. Через несколько лет Маяковку запретили, некоторых участников осудили. Буковского исключили из университета и допросили в КГБ. Потом нашли у него какие-то тексты про реформу комсомола. Решили — попытка развала организации. Он уехал в Сибирь на полгода в геологическую экспедицию, переждать. Вернулся, и его снова взяли. В 1963 году его арестовали за попытку распространить книгу югославского диссидента Джилоса. Провели психиатрическую экспертизу, поставили диагноз. Буковский потом вспоминал, что обрадовался. Обрадовался, потому что слышал: больница лучше лагеря, кормят, не гонят на работу, можно читать, карцеров нет, свидания каждый месяц. Он приехал в Ленинградскую спецпсихбольницу на Арсенальной улице и с первых минут понял, что-то не так. Это было здание бывшей женской исправительной тюрьмы. Высокая стена, решетки, охрана, камеры с замками. Из 10% политических, остальные 90%. Убийцы, признанные невменяемыми, люди с настоящими тяжелыми расстройствами. Санитары – уголовники, которым предложили: отбывай срок здесь вместо лагеря. Они были, по его словам, злые как собаки. Буковский старался не смотреть по сторонам, читал английских классиков в оригинале, Диккенса, Купера, пытался жить жизнью персонажей, а не своей. Вырабатывал в себе то, что он сам называл нечувствительной кожей, когда все происходящее становится как спектакль, нереальным, не касающимся тебя. Это был его способ выжить. Но была вещь, от которой невозможно отгородиться никакими книгами. Каждый день обход. Врач. Разговор, из которого нельзя выйти без потерь. Буковский описывал это с холодной точностью. Горячиться нельзя, запишут возбуждение. Молчать нельзя, запишут аутизм. Смеяться нельзя, неадекватная реакция. Задавать вопросы нельзя, паранойя. Как-то один из знакомых диссидентов попытался поспорить с врачом и привел в пример Ленина, который тоже был в конфликте с современным ему обществом и сидел в ссылке. Врач сделал запись в истории болезни.
Страдает манией величия, сравнивает себя с Лениным. Любой ответ – доказательство болезни. В итоге Буковскому повезло, в относительном смысле этого слова. Его не пичкали сильными препаратами. Его перевели в 10-е отделение, где условия были чуть лучше. Там оказался пожилой врач Калинин, человек старой закалки, не признававший методов московских психиатров. Он смотрел на Буковского и видел – здоров, не болен, притворяется. И вот здесь момент абсурда, который невозможно придумать. Калинин поставил вопрос руководству. Этот человек здоров, надо снять диагнозы и вернуть на следствие. КГБ запаниковало. Потому что здоровый Буковский – это уголовное дело, суд, адвокат, публичность. Больной Буковский тихо сидит в психушке. Никаких вопросов. Собрали комиссию. Члены комиссии доказывали, что Буковский болен. Калинин доказывал, что здоров. Чем естественнее держался Буковский, тем больше доказательств болезни видела комиссия. В конце концов, его выписали с диагнозом психопатия паранояльного круга в стадии компенсации. То есть опасен потенциально, но пока тихий. Через несколько месяцев его забрали снова. Всего за годы борьбы с системой Буковский провел в тюрьмах, лагерях и спецпсихбольницах 12 лет. 12. История вторая. Наталья. У нее было 2 маленьких сыновей. Она писала стихи, хорошие, настоящие, из тех, что хочется перечитывать. Работала библиографом, переводила с польского и чешского. 25 августа 1968 года она вышла на Красную площадь с плакатами, с одним из сыновей, совсем маленьким, в коляске. На плакатах было написано «За вашу и нашу свободу» и «Да здравствует свободная Чехословакия». Их было 7. Они простояли несколько минут. Потом набежали люди в штатском, и все кончилось. Ее не посадили сразу. Она кормящая мать, детей мало. Отпустили под надзор. Но она не остановилась. Продолжала писать, распространяла сам издат, участвовала в правозащитном движении. В декабре 1969 года ее арестовали. Апрель 1970-го. Институт сербского. Профессор Лунц, психиатр, который по воспоминаниям без труда менял белый халат на форму полковника КГБ. Диагноз – вялотекущая шизофрения. Никаких симптомов в медицинской записи указано не было. Потом, уже за рубежом, французские психиатры изучат документы этой экспертизы и скажут прямо – признаков шизофрении нет. Не было тогда, нет при обследовании сейчас. Ее отправили в Казанскую спецпсихбольницу. Казань. Кирпичный забор, колючая проволока, охранники, вышки. Режимный объект без вывески. Там давали галоперидол. Всем. Каждый день. Наталья Горбаневская, поэт, человек, для которого слово было главным инструментом жизни, вспоминала потом. Она не могла читать. Доходила до конца страницы и не помнила, что было в начале. Препарат туманил голову так, что мысль не держалась, слова расплывались. Она боялась, что превратится в растение. Год с небольшим она провела там, а потом сказала, уже после, уже в Париже, уже в эмиграции, что поменяла бы этот год на что угодно. На 7 лет лагеря, на что угодно. 7 лет лагеря против 1 года там. Подумай об этом. Когда ее в 1972 выпустили, она была жива, не сломана. Это редкость и почти чудо. Она уехала на Запад, работала в эмигрантской прессе, писала стихи. До последнего дня, до 2013 года, до Парижа она подписывала петиции, выходила на пикеты, говорила вслух. После выхода из психушки она написала очерк. Назвала его с горькой иронией «Бесплатная медицинская помощь». Это был ее ответ системе, единственный, доступный ей.
История третья. Виктор. Он был писатель. Писал прозу. Не политические манифесты, просто прозу. Рассказы, повести. Писал то, что думал. Распространял в самиздате. Так тогда называлось. Сам написал, сам напечатал, сам передал дальше. В 1961 году его арестовали. В медицинском заключении написали буквально следующее. Имеет собственную систему взглядов на государственное устройство с позиции свободных идей. Советскую действительность оценивает болезненно неправильно, исходя из неправомерных обобщений отдельных недостатков. Собственная система взглядов. Это был диагноз. Признан невменяемым. Направлен в Ленинградскую спецпсихбольницу. Потом переводы. Киев, Харьков, Львов, Москва, Вильнюс, Ленинград снова, Днепропетровск, Казань, Сычевка. Он провел в психиатрических больницах 26 лет. 26. Из них 20 в спецбольницах. Его звали Виктор Рафальский. В 1987 году, когда уже дул ветер перестройки, когда система начинала трещать, его реабилитировали. Признали психически здоровым. Отпустили. Он написал воспоминания. Назвал их «Репортаж из ниоткуда». Точнее не скажешь. И задал в этих воспоминаниях один вопрос. Тихий, почти риторический. Так ли уж безболезненно все это? Те страшные годы, не оставив и шрама, отошли в прошлое. Шрама не видно. Это не значит, что его нет. Рафальский умер вскоре после освобождения. 26 лет и несколько лет на воле. Таков был его баланс. 3 истории, 3 человека. Один студент, который ходил читать стихи у памятника. Другая — поэтесса с коляской на Красной площади. Третий — писатель, у которого была собственная система взглядов. Никто из них не взрывал, не убивал, не поднимал восстания. Они говорили, писали, думали вслух. И вот здесь самое важное, что нужно понять. Это были не исключения, это был поток. По разным оценкам, через спецпсихбольницы прошли тысячи людей. Некоторые исследователи говорят о десятках тысяч, если считать всех, кто попал под карательную психиатрию в той или иной форме. По всей стране, от Ленинграда до Владивостока, работали учреждения такого рода. К концу 1970-х их насчитывалось около сотни. Сотня психиатрических тюрем по всей стране. И в каждой из них такие же люди, с такими же историями, с такими же именами, которые мы никогда не узнаем. Буковский, Горбаневская, Рафальский — это те, о ком мы знаем, те, кто выжил, те, кто смог написать или рассказать. Сколько было тех, кто не смог? Это следующий вопрос. И он про систему, не про жертв, про то, как это вообще работало, почему работало так долго и почему никто внутри страны не мог остановить. Об этом дальше. Есть вопрос, который возникает сам собой, когда узнаешь все это. Почему никто не остановил? Тысячи людей, десятилетия. Вся страна знала или догадывалась. Врачи знали точно, чиновники знали, соседи, коллеги, родственники чувствовали, что что-то не так. И все равно машина работала. Без сбоев, методично, год за годом. Чтобы понять это, нужно понять одну вещь про страх. Не тот страх, который кричит, а тот, который молчит. Тихий, постоянный, встроенный в каждый день. Начнем с самого простого. Психиатрический диагноз — это не тюремный срок. Тюремный срок звучит понятно. Статья, приговор, срок. Все конкретно, все видимо. Психиатрический диагноз — другое. Это приговор твоей личности, не твоим поступкам, тебе, твоему разуму, твоей способности воспринимать реальность. Тюремный срок можно оспорить, теоретически. Можно сказать, меня осудили несправедливо, вот факты. Психиатрический диагноз оспорить почти невозможно. Потому что любое твое возражение — часть болезни.
Чем настойчивее ты доказываешь, что здоров, тем очевиднее для системы, что болен. Это знали все вокруг. И это первый механизм страха. Не страх тюрьмы, страх быть объявленным сумасшедшим. Многие диссиденты говорили потом, признание невменяемым пугало их больше, чем лагерь. В лагере ты враг системы. Это роль, которую можно нести с достоинством. Ты знаешь, за что сидишь. Ты можешь внутри себя сохранять правоту. В психушке ты больной. Твои мысли — симптомы. Твоя правота — бред. Твоя личность — диагноз. Это другой уровень унижения, более глубокий, более необратимый. Теперь про молчание окружающих. Почему не было массового протеста? Почему коллеги не выходили на улицы, когда уводили соседа? Почему врачи не отказывались подписывать фальшивые заключения? Ответ жесткий и честный. Потому что никто не был застрахован. Вот в чем главное отличие карательной психиатрии от обычных репрессий. В лагерях сидели враги народа, и человек мог убедить себя: «Я не враг, значит, меня не тронут». Это была иллюзия, но она работала, давала ощущение безопасности. В психиатрической системе этой иллюзии не было, потому что под вялотекущую шизофрению попадал кто угодно: жалобщик из приемной, верующий баптист, художник с нестандартными картинами, человек, который хотел уехать, человек, который написал письмо не туда. Диагноз мог получить любой, в любой момент, по доносу соседа, по решению местного чиновника, по желанию начальника на работе. Это и был крючок, первый, системный. Когда угроза абстрактна, ее можно не замечать. Когда она конкретна и направлена на тебя лично, ты прячешься. Когда она может настичь кого угодно в любой момент, ты начинаешь вести себя тихо, не возражать, не высовываться, не подписывать письма, не говорить лишнего. Именно это и нужно было системе. Не посадить всех, посадить некоторых, так, чтобы остальные сами себя посадили в клетку страха. Теперь про врачей. Это, пожалуй, самый темный угол всей этой истории. Психиатры знали. Большинство из них прекрасно понимали, что происходит. Это не было профессиональным заблуждением. Мол, диагностические критерии несовершенны, мы ошибались. Нет. Они видели перед собой здорового человека и ставили ему диагноз. Почему? Часть из страха. Тот же самый страх, что и у всех. Отказаться подписать значит стать видимым, заметным, потенциально опасным для системы. Часть из карьеры. Институт Сербского был элитным учреждением. Работа там — привилегия. Хороший оклад, статус, возможности. Потерять это место значит потерять все. Часть из убеждений. И вот это самое страшное. Американский психиатр Уолтер Райх, изучавший советскую психиатрию, написал об этом точно. Во многих случаях психиатры действительно считали, что диссиденты больны. Не потому, что лгали сами себе, а потому что система мышления, в которой они выросли и работали, делала инакомыслие патологией по определению. Логика была такая: советский строй наилучший из возможных. Советский человек при таком строе не может быть несчастлив системно, только случайно, только временно. Если человек хронически недоволен, хронически протестует, хронически видит несправедливость там, где ее нет, значит, у него что-то не так с восприятием реальности. Значит, болен. Это не цинизм, это логика закрытой системы. Система объясняет все, и поэтому все, что не укладывается в объяснение, становится патологией. Крючок второй. Самая страшная ложь — та, в которую сам лжец верит. Врач, который искренне считает, что помогает обществу, изолируя опасных людей, гораздо опаснее, чем врач-циник, который просто выполняет приказ. Потому что циника можно разоблачить, убежденного нет. Теперь про то, почему это было так эффективно. Карательная психиатрия решала сразу несколько задач одним инструментом. Первая задача — изоляция. Неудобного человека убирали без суда, без огласки,
без адвоката, без публичного процесса, который мог бы создать мученика. Вторая задача – дискредитация. Объявленный сумасшедшим автоматически терял авторитет. Все, что он говорил до этого, теперь симптомы. Его слова можно было не опровергать, достаточно сослаться на диагноз. Он псих. Что с психа взять? Третья задача и главная – запугивание. Не тех, кого сажали, тех, кто оставался снаружи. Александр Подробинник, один из главных исследователей карательной психиатрии, написал об этом еще в 1977 году. Применение психиатрии против людей вызывает большое напряжение. Много мифов, много кошмаров. Власть использует этот страх для подавления активности. Страх психушки иррациональный. Он глубже страха тюрьмы, потому что тюрьма угрожает свободе, психиатрия угрожает разуму. А разум — это последнее, что остается у человека, когда все остальное отнято. Угрожать разуму значит угрожать последнему убежищу. И общество это чувствовало, инстинктивно, без объяснений. Был еще один механизм, тонкий, почти невидимый. Система не просто изолировала людей, она меняла язык вокруг них. Человека называли больным, и постепенно все вокруг начинали говорить о нем именно так. Не посадили, а положили. Не арестован, а госпитализирован. Не наказан, а лечится. Слова меняли восприятие. Родственники, которые хотели защитить близкого, попадали в ловушку этого языка. Они не могли сказать «моего мужа арестовали», потому что официально он не был арестован. Они не могли сказать «его посадили», потому что юридически он был пациентом. Как протестовать против лечения? Как требовать освободить больного? Протест против психиатрии выглядел абсурдно, антинаучно, даже жестоко. Мол, вы хотите оставить больного человека без помощи? Система перехватывала язык, и через язык — реальность. Отдельно про то, как система закончилась. Она не упала сама, ее не победили изнутри. Слишком мало было тех, кто решался бороться открыто. Ее остановило международное давление. В 1977 году на Конгрессе Всемирной психиатрической ассоциации в Гонолулу была принята резолюция, впервые официально признавшая злоупотребление психиатрией в Советском Союзе. В 1983 году советские психиатры были исключены из ВПА. Беспрецедентный шаг. Репутационный удар оказался болезненным. В конце 1980-х на фоне перестройки система начала разбираться. Спецпсихбольницы передавались из МВД в Минздрав. 5 из них ликвидировали. С психиатрического учета сняли сотни тысяч людей, по некоторым данным, до 2 миллионов. 2 миллиона человек на учете, которых не было. Подумай об этом числе. 2 миллиона — это не единичные случаи. Это не исключение. Это система, работавшая десятилетиями на полную мощность. И вот главный вывод. Третий, самый тяжелый. Ни один из психиатров, ставивших фальшивые диагнозы, не понес наказания. Никто. Они продолжили работать. Некоторые до пенсии. Некоторые обучали следующее поколение врачей. Система рухнула. Люди остались. Это не просто историческая несправедливость. Это объяснение того, почему подобные вещи возможны снова. Потому что инструмент никуда не делся. И вот самое страшное. Многие из тех, кто туда попал, уже не смогли вернуться прежними. Не потому, что их держали силой, а потому, что у них забрали главное – самих себя. Когда ты больше не веришь своим мыслям, когда боишься своих слов, когда начинаешь сомневаться в том, кто ты, система уже выиграла. И именно поэтому это было страшнее лагеря. Там тебя держали за решеткой, здесь, внутри собственной головы. Напиши в комментариях, как ты думаешь, что хуже, лагерь или такая больница? И если хочешь, чтобы такие истории не исчезали, подпишись. Здесь мы поднимаем то, о чем старались забыть.